Всем привет, друзья! Приехали мы на реку Бердия, а точнее в один из ее протоков, так скажем. Сзади меня такой небольшой водоем, который начинается вон оттуда и заканчивается вон в том вон месте, если видно дальше. Вот. Сейчас мы подготовим снасти, приманки и лодку и попробуем что-нибудь поймать сегодня. Погода очень сильный ветер, пасмурная. Не знаю, что из этого получится, конечно. Вот. Со звуком я буду работать. Пробовал я некоторые варианты с микрофоном, но они не подходят. У меня экшн камера, ну обычная. В общем, пойдем готовиться. Я сегодня не один. Сегодня поймаем огромную щуку. Ну, хотя бы килограмм 5. Василий уже надул лодку. Почти. В общем, увидимся на воде. Ветер. Закурил. Не так. Ja. Прям фигарем, на нахуй. Сам как щуку бы нахуй. Я это заснял. Заснял? Да. Есть? Ну да. Ваня.
Да подбирайся. Ну да. Дошла вот это. Всегда, когда снимаешь, ослабляешь фрикцион. Ой, это. Вот. И никогда не натягивай, а то кончик у тебя сломается. А в прошлый раз я так и наивнул, да? Мгм. Отпустить или оставить? Как хочешь, я бы отпустил. Да бля, хоть кому-нибудь наловить, что ли. Смотри сам, Вася. Просто потом нечего будет ловить вообще. Она хоть эмоции подарила, видишь. Давай. Вперед. Опа. Давай. Есть? Сошла, блядь. Сошла. Бля, такая хорошенькая, блядь. Ну как сказать, да. Ну, а по ощущениям, да? Покрупнее, чем вот это была. Тоже блесну, что ли, повесить? Есть. А так надо? Это, наверное, надо. Это хорошая, наверное, да? Сколько она весит? Так, 20 килограмм. Вот она. Наконец-то у меня поклевка, блин. Здрасте, сударыня. Побольше. Тихо, тихо. Переплыли. Поймал. Сколько мне килошка есть? Если я Вижу, да, наверное. взвешу, если я сейчас. 10 килограмм. Грамм 800 900. Так, что, по нулям? По нулям. Кстати, да, с тобой весы, блядь. Да, 800. Я ее отпущу. Да оставь, все там нормально. Ну, была бы килошка. 800 грамм. Давай я заберу, блядь. Что тут, хочешь отпустить ты? Да я как бы думал об этом. Если будешь отпускать, лучше меня отдать. Да это нормально, все.
зевак был бы, да? Тут нормально. Зеваком бы тебе. Что-то прям зацепилось хорошо. Щука. Придется тебе тут расковырять. Не открываешь свой рот. Надо зевак, короче, покупать. Есть? Зацепи. Поебалась, если ты не дал. Мой мешок там в пакете рядом с тобой. Так. Все, Надя, на жареху нормальная. Да, с одной, конечно, ничего не сделаешь. Ну, может, кстати, нормально. А я что-то заметил, малька она что-то это. Прыгал малек. Да. Ну, когда я забросил, видимо, реакция какая-то была у щуки. Малек в сторону разбежался. Оп. Есть? Давай. Хорошая! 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 Ёлки-палки! Не, в лодку не надо, пацак. Осторожно. А то тут все мокро будет. О, килограмм. Килограмм с чем-то. А! Ну вот, по одной поймали. Ништяк! Крутотень! А я вот сюда помкинул, раз. Хи-хи. Хи-хи-хи. Дать тебе ножницы? Да, наверное, да, где-то она прям На. заглотила тоже собака. Ничего не дергается, что значит трава. Эх, есть. Точно есть? Не знаю. Да. Давай, это нахуй. Это хорошая. Наверное, это хорошая. Да. Есть. Красота. Давай.
Я. Ну ладно, пока отказался, я потом... Ху-ху. Миссис Щука. А. Я думал, тоже за коряшку зацепился. Она что-то так аккуратно схватила. Хорошенькая. Надеюсь, ты не выпрыгнешь, свечку не сделаешь. А? Ну, нахуй. Благодарю. Мне не пришлось. Я снимал. Я снимал. О, так. А, вот моя, да? Ну чё? Давай. Иди сюда. Да, акус мне тоже О, есть, смотри. такая вот. Тут и вот с той стороны. Ага. Кто-то ее чпонькал. Может, еще и, блядь, сразу, знаешь, когда меньше было. Кто-то ее кусал. Ну, да, еще вот лежу, видишь, Еще маленькая, да, была. прямо остались. Офигенно. Да, у меня вот эта кисть болит. Еще и щука мне поддала немножко. Смотри, сперва удар у нее сюда, оказывается, был. А потом она, видимо, решила дальше пойти за приманкой. Видимо. А может, их две было. Может быть и такое. Есть! Есть. Ох, ё-моё. О, это хорошая, Вась. Сейчас я ее подниму, подожди, не торопись. Не торопись. Есть. А. Я уже и нахуй даже блесну бросил домой. Я не знал, даже закрыть, нахуй. А, блин, я аж намок. Она отцепилась, прикинь, прям в подсаке. Это вовремя. Ну да. Ой, еще одна килошная, прям нормальная. А. О, друзья, смотрите, еще одна такая же. Ой, давай сюда. Чума. Подальше, Вася, попробуй кинь. Прям подальше. Я в середку кидал. Пример. О. Не знаю, ты, наверное, туда не докинешь. Я вот туда он кидал. Посередине. Во, да, там в том месте. Целился в сторону камышей, один раз получилось так. Это второй раз она у меня взяла там.
Они, может, две там ходили, я не знаю. Может, были. Во. Хе-хе. А я в ту сторону кинул. Дождик так слегка моросит, да? Какой-то непонятный. Не завидуй. Сиди там. Эх, блин, в траву зашпингалить. Есть, Вась! Вась, есть! О, хорошая! Вася, она большая, блин! Она прям большая! Не торопись только, я ее подведу. Есть, есть. Давай, тюню. Я прям в кусты кинул, в эти. Вон, видишь, кусты. Из кустов начал вытаскивать, прям вытащил. И думаю, дай поведу. Такая же, как и эти. Думаю, дай поведу. И она прям схватила, она, видимо, в кустах сидела. Отспилась, смотри, опять приманка. Я так подсаживаю. Поправить. О, хорошо. Маша, да? Маша. Не, это поболее, чем эти, да? Хорошая, короче. Достойному подсаку, достойная рыба. Есть. Так, с тобой, нет? Да не надо, она мелкая. А маленькая. Давай, иди, плыви сюда. Я прям в берегу, да? Чуть-чуть поймал. А я вот коряжничку тяну. Я еще и появился. Не, мелкая. Тебе бы побольше прудик, дорогуша, а то тут в следующем году вообще все высохнет. А то выбрала место неподходящее. О! Хе-хе-хе. Давай. Не благодари. Вась, что делать, если рыба не клюет? Не клюет? Да. Я лучше домой? Нет. Надо голову в воду засунуть и кричать. Рыба, ты где? Давай, покажи, я не умею. Привет, сюда. Вроде волны уже сильно нет, я траву уже всю сбросил. А тут может никуда и не унесет. Ну так, это якорь, просто якорь. Давай, наверное, сейчас сумки затащим, да? Со спиннингами. По нем. В общем, друзья, собираемся мы домой. Пошел дождь. Сейчас здесь обкидаем. От берега покидаем чуть-чуть.
Вот, и будем собираться. По поклевкам вы видели сами. Пасмурная погода была. Вася что-то поймал. Красноперку за хвост поймал, красавчик. В общем, друзья, мы собираемся. Идет мелкий неприятный дождь. Ветер. В не очень хорошую погоду. Очень ветреную погоду. Были поклевки. Активность рыбы была. Наверное, надо уже все собираться. В общем, мы домой. Здоровья вам и вашим близким. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Не забывайте про комментарии, колокольчик. Вот, всем пока, до встречи.